Знаете, почему ламинат может разъезжаться, а инженерная доска хрустеть, когда вы по ней ходите? Сначала необходимо правильно подготовить черновое основание. Это у нас полусухая цементно-песчаная стяжка. После того, как она готова, набрала прочность, высохла, нам необходимо сделать слой финишного равнителя, так называемый самовыравнивающийся пол. И обычно для таких работ мы используем витонит 4000-4100, но не ниже. Самое главное проконтролировать, чтобы уровень одного напольного покрытия совпадал с уровнем другого напольного покрытия, такого как, например, керамогранит, с учетом того, что, скорее всего, у вас там еще есть теплый пол. Выставляются такие специальные реперные маячки, и по ним проверяется уровень будущего нашего выравнивающего пола. И при помощи вот такого нехитрого приспособления можно проверить уровень во всех точках. Проверяем, смотрим, чтобы отметка везде была одинаковая.